Переозвучено специально для Карамбо точка ру. Здравствуйте, это на сопырке. Меня зовут Лейси, как собаку из сериала. Вы смотрите деле бензин 95 30 рублей за литр. Спасибо, очень Баба похожа на с Спаниель. Я Иван Шмир, лидер движения слепые на России. Я хочу предложить вам новейшее изобретение автомат справедливости, который изменит вашу жизнь, как бабушки на пиздюля. С ним вы сможете стирать полоски у себра превращая их в белых лошадей. А очередь в магазин сократится ровно на очередь из вашего автомата. Вы скажете, я вру, я скажу, пусть террористы взорвут метро в моем городе, если это изобретение не помогает им восстанавливать справедливость. О, как бара, что входит именно в комплектацию помимо автомата? Хороший вопрос, баба, перепутавшая Верную лестницу с кухни. В комплект входит лапа живых пингвинов, панировки, а также указательный палец дочери мэра, чтобы начать шантаж незамедлительно после покупки. Конечно же, обойма серебряных пуль. А если ваш туроператор был дракула и отправил вас в Пенсильванию, мы дадим вам обвес, позволяющий метать осиновый колла стрелять чесноком. Очень здорово, но зачем обойма серебряных пуль? Дура, если нападут оборотни. Господи, я каждый ей Даже Пушкин восхищался этим изобретением в известном нам всем стихотворении. Я по нечудное мгновение тебя представил, я к как вискуках мимолетное веде сплошные трупы за версту. Какие же прекрасные стихи кудрявого негра! Но это еще не все. Вы работаете как проклятая Ваша баба требует, чтобы вы съездили на Кипр, нет проблем. Съездите ей поебалу прикладом автомата справедливости. Наденьте на нее соломенную шляпу, когда она начнется. Скажите, что вы только что с Кипра. Ну мы-то были на Кипре. Конечно были. Это, сука, задает слишком много вопросов. А чтобы телезрители не сомневались в эффективности данного устройства, мы попросим Гитлера расстрелять еврей. Гитлер, вы готовы? Достичь широком типов вещь! Фохимируйтесь автомат! Игаааа! Гитлер, вы побили рекорд со вдеповского линолеума. Набрав 130 золотых монет, вы выигрываете набор молодых евреев для растопки печей. Пройдите и возьмите свой приз. Иван, ты только посмотри на Гитлера, как он счастлив. Чего не скажешь о евреи? Он полностью банкрочен и истекает нефть. И еще пару литров, и к нам придет демократия США. Любой заслуженный чеченский танцор начнет танцевать ГПК в метро за место лесгинки, если ему стрелять по ногам, кричать, танцую и подкидывать пятаки в воздух. Купите и порадуйте детей. Как гласит народный мудрость, если на вас сверху упало говно, это не голубь, это вы между ног жирафа. Заказывайте автомат справедливости. До встречи! Озвучил Сергей Хуе. Не подписался на канал. Во время секса Гейм стал.